زان. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله
ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون ये आयात सूरह नूर की हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि मोमिनों का कौल जब उन्हें अल्लाह और उसके रसूल की तरफ बुलाया Это аяты из суры Нур, कि वो उनके दरमियान फैसला करे, слова верующих, когда призываются они к Аллаху и посланнику Его, чтобы Он рассудил между ними. Они говорят: мы слышали и мы повинуемся. И это они преуспевающие. И тот, кто повинуется Аллаху и посланнику Его, и страшится Аллаха, и исповедует богобоязненность, то это они побеждающие. И поклялись они сильнейшие из клятв своих, что если ты прикажешь им, то непременно они выступят. Скажи, не клянитесь, а повиновение одобряемое. Воистину, Аллах сведущий о том, что вы делаете. Скажи, повинуйтесь Аллаху и повинуйтесь посланнику. А если вы отвратитесь, то на нем ответственность за то, что возложено на него, и на вас ответственность за то, что возложено на вас. Если будете вы повиноваться ему, то обретете вы наставление, и не возложено на посланника ничего, кроме ясной передачи послания.
Обещал Аллах тем из вас, которые уверовали и творили добрые дела, что обязательно сделает Он их преемниками на земле, как сделал Он преемниками тех, которые были до них. И, несомненно, даст Он им взамен, после страха их, спокойствие. Они будут поклоняться Мне и не будут ничего приобщать ко Мне. Кто же после этого будет неблагодарен Мне, то это они нечестивые. И выстаивайте молитву, и платите закат, и повинуйтесь посланнику, чтобы были вы помилованы. Сура Нур, аяты от 52 до 57. В мае у Ахмадийской мусульманской общины есть один особый день, который вообще не отмечается как день Ахмадийского халифата. И хотя до этой даты остается еще 3 дня, я, говорит Хузур, выбрал это темой своей сегодняшней проповеди. С одной стороны, этот день 27 мая 1908 года был для Ахмадийской мусульманской общины днем, вызывающим трепет сердец от страха и приведшим к сотрясению веры многих людей, и днем, вызвавшим беспокойство многих людей, в то время как для врага он был днем нанесения удара по чувствам и сердцам членов общины. В истории Ахмадийской мусульманской общины записаны такие поступки врагов общины, совершенные ими после смерти Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, читая о которых возникает чувство крайнего удивления. До какой же степени может пасть человек? И они совершили эти низкие поступки, называя себя мусульманами и связывая себя с милостью всех миров, то есть со святым пророком, саллаллаху алейхи вассалям. Словом, каждый человек проявляет себя согласно своей природе. 27 мая проявилось предопределение Всевышнего Аллаха, и исполнились его обещания. День 27 мая для Ахмадийской мусульманской общины стал днем, приносящим спокойствие и умиротворение. И он стал днем радостной вести об исполнении обещания Всевышнего Аллаха, которое он дал Хазрату Обетованному Мессии, алейхиссалам. А для врага этот день стал днем, когда он сгорел в разожженном им же самим огне. И он стал днем уничтожения его радости. Поэтому этот день для Ахмадийской мусульманской общины не является обычным днем. И этот день очень важен для общины. И его значение еще больше увеличивается, когда мы видим исполнение предсказания святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Большинство мусульманской уммы испытывает зависть к тому, что в Ахмадийской общине установлен халифат. В то время, как они испытывают неудовлетворенное желание установления халифата, и они несколько раз пытались и пытаются это сделать, но все их попытки остаются безуспешными, потому что они не повинуются важному повелению и наставлению святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что когда появится обетованный Мессия, обещанный Махди, алейхиссалам, то даже если вам придется ползти к нему на коленях через снежные вершины, то идите к нему и передайте ему мое приветствие мира. Затем святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, рассказал о знамениях появления обетованного Мессии Махди, алейхиссалам, и сказал, что когда они исполнятся, то считайте притязающего правдивым.
Есть небесные знамения, есть земные знамения, подтверждающие его истинность. कि उन्होंने Об этих знамениях рассказывается в общине, и община представляет их противникам общины. नाम निहाद दीनी उलमा Но сейчас, говорит Хузур, я не буду о них говорить, поскольку тема моей проповеди другая. के इरशादात Бедой людей, не поверивших в приход обетованного Мессии Махди, алейхиссалам, является то, что по причине мирских интересов или из-за боязни так называемых богословов, они не обращают внимания на повеление святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И они не только не приняли притязающего на то, что он и является обетованным Мессией, обещанным Махди, алейхиссалам, но नहीं बड़े हुए हैं उनके खौफ से हुकूमतें इस हद तक बढ़ गई हैं дошли даже до того, что некоторые очень влиятельные и враждебные к обетованному Мессии, алейхиссалам, муллы, которых боятся даже правители, использовали очень грязные и отвратительные слова в отношении этого посланника Всевышнего Аллаха. आने वाले के वक्त का ऐलान कर रहा है Их поступки очень ненавистны Всевышнему Аллаху, потому что эти люди, зная о том, что само время объявляет о появлении грядущего Мессии Махди, и Всевышний Аллах явил и продолжает являть знамение его прибытия, оказывает противодействие посланнику Всевышнего Аллаха. लेकिन घटाई ऐसी है После каждого случая противодействия Божьему посланнику, они бывают охвачены новой Божьей карой, इसको इन लोगों की बदकिस्मती नहीं но они настолько упрямы, что не хотят отказаться от противодействия ему. बहरहाल जैसा कि मैंने कहा इस दिन Поэтому, как по-другому можно назвать состояние этих людей, если не бедой? अपनी Одним словом, как я уже сказал, говорит Хузур, этот день имеет особую важность. Я объявляю о нем, святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, рассказал о нем в своем предсказании. Он не назвал никакой определенной даты, но он пророчествовал о приходе своего искренне и самозабвенно любящего обетованного Мессии и о появлении его халифата, हो सकती है जिसका вереницы духовной преемственности после его ухода. हमने ऐलान फरमाया आप सल्लल्लाहु А есть ли что-то более важное, чем то, о чем объявил святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям? हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी Есть хадис святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, в котором говорится: तुम में नबूवत कायम रहेगी जब तक अल्लाह चाहेगा Хазрат Хузайфа, разиллаху анху, повествует, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: пророчество будет у вас до тех пор, до каких пожелает Аллах. Затем Всевышний Аллах устранит его, затем будет халифат на стезе пророчества. Он будет существовать столько, сколько пожелает Аллах. Затем Аллах устранит его. Затем будет эпоха сильного и мощного царства. Оно сохранится до тех пор, до каких пожелает Аллах. Затем Он заберет его. Затем будет жестокое и деспотичное правление. और ये फरमाकर Оно будет столько, сколько пожелает Аллах. Затем, когда Всевышний Аллах пожелает, Он заберет его. Затем будет халифат на стезе пророчества. Затем он умолк. Таким образом, мы видим, что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, в первую очередь сказал о своем пророчестве. Затем рассказал об установлении халифата праведных халифов, यानी नबूवत के तरीक पर आगे बढ़ते चले जाने который будет развиваться на стезе пророчества. और दुनिया ने देखा कि पहली चार खिलाफतें जो खिलाफत राशिदा कहलाती हैं किस तरह И мир увидел, जावशमत से दूर что первые 4 халифа, लिल्ला которых называют праведными халифами, को далеко отойдя от стремления к мирскому величию, только ради Всевышнего Аллаха и желая лишь обретения Его благоволения, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम справедливо вершили дела халифата. И как затем дословно исполнилось предсказание святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, о том, कम और बाद में ज्यादा
बादशाह о том, что будут периоды времени, मुसलमानों में नजर आती है। когда у мусульман будут царства. कम इज़ार रसा और बाद में ज्यादा इज़ार रसा बादशाहत नजर आती है। तो खिलाफत राशिदा के बाद ये И बादशाह когда их не будет, и мы видим в истории таких правлений, что какие-то из них приносили большие мучения, а какие-то меньшие, и эти царства устраивались बादशाहत का после халифата праведных халифов. दुनिया की तरफ रुझान था। फिर आपने फरमाया कि जिस तरह हमेशा होता आया है, Когда мы читаем страницы истории, то мы видим такие царства, которые принесли угнетение и притеснение. Эти царства больше склонялись к миру, чем к религии. एक दौर के बाद Потом святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что всегда происходит так, что दौर खत्म होगा। Всевышний Аллах проявляет свою милость своим слугам, и после темного периода снова проявится милость Всевышнего Аллаха. Период притеснений и угнетений закончится, и будет установлен халифат, вереница духовной преемственности आपकी पेशगोई на стезе пророчества. После этого, как написано в хадисе, святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, умолк. के बारे में भी आपकी पेशगोई पूरी। Размышляв над этим хадисом, каждый человек может увидеть, что его пророчество о праведном халифате исполнилось. Затем इसके आखिरी हिस्से के बारे में बावजूद सब निशानियां पूरी हो जाने Затем исполнились его пророчества о царствах, के приносящих малые мучения. यानी और आखिरीन में से भी आखिरीन में एक И затем исполнилось пророчество о приходе деспотических правлений. В последней части этого предсказания говорится о том, что во исполнение всех знамений, во исполнение изречения Всевышнего Аллаха, и возмигнет Он посланников, других из них, которые еще не присоединились к ним, и Он всемогущий мудрый. Сура Аль-Джума, аят 4. Всевышний Аллах создаст халифат, вереницу духовной преемственности на стезе пророчества. फरमाया जब उसकी रहमत ने जोश मारा वो मलूकियत से И когда Всевышний Аллах जो समान своей великой мудростью принял решение и проявилась его милость, Он создал средства спасения мусульман नबूवत कायम फरमाए от деспотичных правлений वैसा किया। बस हम и установил халифат на стезе пророчества. कि जहाँ हम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के Поэтому мы, мусульмане Ахмадии, являемся очень счастливыми людьми, हिस्से की तस्दीक करते हैं, उस पर ईमान लाते हैं। потому что вместе с тем, что мы подтверждаем первую часть этого пророчества, уверовав в нее и считая ее исполненной, вместе с этим мы веруем и во вторую его часть. हिस्से पर भी ईमान लाते हैं। हम इस बात पर И мы убеждены в том, что слова второй части пророчества святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, रखते हैं कि ये बात पूरी हुई। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस है тоже исполнились. अल्लाह ताला के इस फरमान कि आखरीन मिनहुम लम्मा यहलकु बिहिम, कि आखरीन में से भी लोग होंगे जो पहलों से मिलने वाले हैं, जो भी उनसे मिले नहीं। इस पर ईमान रखते हुए Мы веруем в повеление Всевышнего Аллаха, и возмигнет Он посланников, других из них, которые еще не присоединились к ним. И увидев исполненными все знамения Всевышнего Аллаха, мы верим, что आने वाले मसीह обетованный Мессия, обещанный Махди алейхиссалам, появился. Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, в одном из хадисов назвал обетованного Мессию алейхиссалам Набиуллах, посланник Аллаха. Он также сказал: नबीउल्लाह कहकर पुकारा। फिर फरमाया मेरे और मसीह के нет никакого пророка между мной и Мессией. की आयत के मुताबिक अल्लाह ताला ने आखिरी ज़माने में मबूस होने वाले को И затем, согласно аяту, и воздвигнет Он посланников других из них, которые еще не присоединились к ним. Всевышний Аллах приравнял прибытие ниспосланного им в последние времена सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम к прибытию святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. आपके जिल के तौर
то есть грядущий обетованный Мессия, алейхиссалам, растворившись в любви к святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и став его отражением, будет наделен статусом пророка. की तशरीह में हज़रत सलमान फारसी के कंधे पर हाथ रखकर Объясняя этот аят, святой пророк, саллаллаху алейхи вассалам, इन लोगों में से होगा गैर अरबों положил свою руку на плечо хазрата Салмана Фарси, разъяллаху анху, и сказал: और सैयद грядущий будет из числа этих людей, ने ये बता दी он будет из неарабов. И он рассказал о знамении отсутствия веры на земле и ухода ее на высоту Плеяд. जमाने में जब हज़रत मसीह И все улемы соглашаются с тем, что मुसलमानों в то время, इंतहाई कमजोर थी गोया ईमान когда обетованный Мессия алейхиссалам объявил о своем притязании, состояние веры мусульман было очень слабым, и вера словно покинула землю. और ये निशानों का पूरा होना И мы видим исполнение этих знамений, कि आने वाला и исполнение этих знамений подтверждает, что यहाँ ये грядущий обетованный Мессия алейхиссалам пришел вовремя. खातिमुल खुलफा होने की हैसियत Здесь, говорит Хузур, я хочу объяснить и то, что Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам, будучи печатью халифов, आला तरीन достиг вершины того халифата, который является наивысшим уровнем стези пророчества. मिनहाज नबूवत का आला तरीन मयार То есть он был утвержден в том статусе, который является наивысшим статусом на стезе пророчества. और अल्लाह ताला के फरमान और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Согласно повелению Всевышнего Аллаха и предсказанию святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, самозабвенно полюбив святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, जो निज़ाम आपके ज़रिए से आया он стал его отражением. वो आपके तरीक़ पर जो दरअसल И та система халифата, которая была установлена после него, стала следовать по тому пути, который был установлен святым пророком, саллаллаху алейхи вассалям. कुरान करीम की तालीम के मुताबिक Ее делом является продолжать призывать мусульман к шариату священного Корана и, согласно учению священного Корана, самим стараться выполнять свои обязанности перед Всевышним Аллахом и свои обязанности по отношению к людям, और जमात и призывать к этому других, и считая сунну посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, своим руководством, अहमदिया भी действовать в соответствии с ним и наставлять общину действовать согласно этому. खिलाफत राशिदा का तसलसल Следовательно, Ахмадийский халифат является продолжением халифата праведных халифов. ताला से इत्तला पाकर एक मुद्दत गुजरने के बाद खत्म Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, получив весть от Всевышнего Аллаха, сообщил нам о наступлении времени завершения периода первого халифата. हमेशा जारी रहने की И получив весть अता फरमाई от Всевышнего Аллаха, Он сообщил нам радостную новость о непрерывном продолжении второго периода халифата на стезе пророчества. जो खिलाफत के साथ जुड़े रहने Но каким людям अदा करने वाले Он даровал эту благую весть? Конечно, тем людям, которые выполняют свою обязанность присоединения, अमले साले करने वाले हैं इबादतों में बढ़ने वाले हैं обязанность присоединения к халифату на стезе пророчества, и которые являются поступающими богобоязненно, क्योंकि खिलाफत अहमदिया से совершающими добрые деяния रहने का и развивающимися в поклонении к Всевышнему Аллаху. Есть много людей, которые входят в лоно Ахмадийской общины, но поскольку они не являются выполняющими обязанность соединения с Ахмадийским халифатом, поэтому предопределение Всевышнего Аллаха изгоняет их из общины. दिए जाते हैं या खुद ही अलहदगी का ऐलान По причине их полной погруженности в мирские дела, они исключаются из Ахмадийской мусульманской общины, जमात или они сами отделяются от общины. कभी रोक पड़ी एक के जाने से अल्लाह ताला Но разве по причине ухода таких людей из общины произошло замедление развития общины? तो हरी और सरसब्ज После ухода одного человека Всевышний Аллах дарует нам одну новую общину. ये अल्लाह ताला का
Сухие ветви отрезаются от дерева Ахмадията, и на их месте появляются новые зеленые ветви. इसलिए Есть обещание Всевышнего Аллаха, что система Ахмадийского халифата будет существовать до судного дня, и Он взял на себя дело заботы о нем и присмотра за ним. की पेशगोई का पास न करे Никогда не может быть такого, чтобы Всевышний Аллах не выполнял пророчество своего самого любимого человека и посланника, саллаллаху алейхи вассалям. Воистину, это пророчество исполнилось, и, иншаллах та'аля, будет продолжать исполняться. समझते हैं कि अब И хотя иногда появляются такие обстоятельства, когда противники и люди со слабой верой начинают думать, что община вот-вот прекратит свое существование, но знамения поддержки Всевышнего Аллаха выводят ее из этого положения. दौर तो जमात पर उस वक्त आया जब हज़रत मसीह मौला अलैहिस्सलातु का Самым пугающим периодом для общины было время после кончины Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. लेकिन Как я уже сказал, говорит Хузур, враги радовались смерти обетованного Мессии алейхиссалам. तैयार कर दिया था А мусульмане Ахмади испытывали большое беспокойство. Однако Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам заранее подготовил свою общину к этому, рассказав ей, что Всевышний Аллах неоднократно сообщил ему, что время его кончины приблизилось. वसीयत में तहरीर फरमाया Но это не должно привести к потере надежды и беспокойству. В своей книге Рисаля аль-Васият он написал: होने की खबर दी «Не беспокойтесь». वहाँ जमात के रूहानी माली और इंसान Он, во-первых, сообщил о своем уходе из этого мира, कायम होने и, во-вторых, он разъяснил пути духовного развития, финансовой независимости и сообщил о вечном существовании общины. मेरे से खुदा ताला का वादा है कि वो जमात को तरक्की देगा Он сказал: «Не беспокойтесь, जिसकी तरक्की потому что Всевышний Аллах сообщил мне, और जिसमें что Он разовьет общину, खिलाफत потому что это та община о развитии फरमाई थी и об установлении халифата, आप अलैहिस्सलाम तहरीर फरमाते हैं в которой пророчествовал कलाम святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям». मुझे Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам написал: कि कई «Слова Всевышнего Бога और कई आफतें जमीन पर उतरेंगी сообщают мне, कुछ तो उनमें से будет много земных и небесных стихийных бедствий. और कुछ मेरे Некоторые из них будут в дни моей жизни, इस सिलसिले को पूरी तरक्की а некоторые после меня. और कुछ मेरे बाद फरमाया कि गरज दुख И Он, Всевышний Аллах, позволит развиваться этой общине в чем-то в дни моей жизни, в чем-то после меня». Далее Он написал: Он проявляет свое могущество двух видов. Первый, когда Он посредством пророков проявляет свое могущество. और दुश्मन जोर में आ जाते हैं Второй, ख्याल करते हैं कि अब в то время, когда бывает упокоен пророк, और यकीन कर लेते हैं и возникают разного рода проблемы и затруднения. लोग भी तरद्दुद में पड़ जाते हैं और उनकी कमरें टूट И враги नабирают силы и думают, что теперь तैयार कर लेते हैं дело तब खुदा пророка погибло, и они бывают убеждены в том, что его община будет уничтожена, и члены общины находятся в состоянии неопределенности и сокрушенности, а некоторые несчастные даже становятся отступниками. И тогда Всевышний Бог второй раз являет свое могущество, तुम्हारे लिए बेहतर и Он поддерживает общину, जिसका सिलसिला потерявшую опору. मुनक़ते नहीं होगा Далее он пишет: «Для вас также важно увидеть второе проявление могущества Бога, и это будет благотворно для вас, потому что оно вечно, и его вереница не будет прервана до судного дня. इब्राहीम अहमदिया में वादा है और वो वादा में Я уйду, тогда Бог не спошлет вам это второе могущество, जैसा खुदा फरमाता которое всегда будет вместе с вами, согласно обещанию Всевышнего Бога в книге Барахин Ахмадия. И это обещание не относится ко мне, оно относится к вам. Всевышний Бог сказал: «Я дарую победу общине твоих последователей до дня воскресения». ताला के इस वादे को पूरा होता देख रहे हैं Поэтому, по милости Всевышнего Аллаха, मुख्तलिफ दौर последние 105 лет लेकिन जमात мы видим выполнение этого обещания Всевышнего Аллаха. की
В истории общины были разные периоды, но по милости Всевышнего Аллаха, несмотря ни на что, община очень быстро развивается и движется к своей цели. С одной стороны, враг общины старается создать затруднения, угнетает и притесняет ее. Но с другой стороны, Всевышний Аллах удивительным образом открывает для нее пути успеха. И Он укрепляет веру членов общины в той стране, в которой возникают трудности для ее развития. И затем, когда я, несмотря на все мои слабости, вижу, как Всевышний Аллах помогает общине очень быстро двигаться по широким путям развития и прогресса, тогда моя вера в сущность Всевышнего Аллаха еще больше увеличивается. И моя убежденность в выполнении обещаний Всевышнего Аллаха становится совершенной относительно того, что существует десница Всевышнего Аллаха, которая продвигает общину вперед. И, иншаллах та'аля, Всевышний Аллах дарует свою помощь и поддержку тому, кого Он делает халифом, каким бы ни было его состояние. И вместе с установлением пятого халифа обетованного Мессии, Всевышний Аллах явил свидетельство своей помощи и поддержки исполнения пророчества святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и слов искренне и самозабвенно любящего его о том, что в период второго рождения ислама халифат на стезе пророчества будет вечным. Это является предопределением Всевышнего Аллаха, и в будущем, по милости Всевышнего Аллаха, эта система продолжится. Но при этом Всевышний Аллах назвал некоторые признаки получателей благословения халифата. О них рассказано в тех аятах, которые я прочитал в начале проповеди, говорит Хузур. В них Всевышний Аллах описал все те вещи, которые важны для получателей благословений халифата. Всевышний Аллах говорит, что когда верующие призывают к решениям Аллаха и Его посланника, саллаллаху алейхи вассалям, то их ответом бывают слова: «Мы слышали и мы повинуемся». И Он сказал, что они из тех, кто является преуспевающими. Здесь речь идет не только о поклонениях и искренней вере, а более того, о том притязании Священного Корана, что в нем подробно рассказано о наших обязанностях перед Всевышним Аллахом, подробно рассказано о наших обязанностях по отношению к людям, подробно рассказано о наших обязанностях перед обществом, подробно рассказано о системе управления государством. Священный Коран является полным и совершенным сводом правил жизни. Поэтому в этих аятах содержится предупреждение для тех людей, которые свои мирские дела и ссоры, несмотря на существование общины, которые стараются решить их проблемы согласно закону шариата, отказываются от системы общины и идут со своими делами в государственный суд. Особенно это касается семейных проблем и проблем между мужем и женой и некоторых других дел. И об их плохом намерении мы узнаем только тогда, когда государственный суд принимает решение не в их пользу, или принимает то решение, которое их не удовлетворяет. И такого рода вещи проявляют слабость этих людей в вере. Всевышний Аллах говорит, что верующими являются те, кто свои дела решают согласно решениям Бога и Его посланника, саллаллаху алейхи вассалям. И система общины тоже старается, и она должна это делать, чтобы ее решения принимались согласно решениям Аллаха и Его посланника, саллаллаху алейхи вассалям. Здесь, говорит Хузур, я хочу предупредить ту часть служителей общины, которые иногда принимают решения, глубоко не поразмыслив над священным Кораном и сунной святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям.
Своими действиями они становятся грешными людьми и становятся причиной отдаления некоторых людей от системы общины и Ахмадийского халифата. Всевышний Аллах постановил одним из дел халифа принимать решения между людьми на основании справедливости. В настоящее время, по милости Всевышнего Аллаха, община расширилась настолько, что халифу общины стало невозможно приезжать в каждое место, где возникают какие-то проблемы, и решать их лично. И чем больше, иншаллах та'ала, община будет развиваться, тем более затруднительно это будет делать. Если служители общины не будут принимать решения, основываясь на богобоязненности и страхе перед Всевышним Аллахом, то они будут порочить халифа времени, и они сами будут становиться грешными перед Всевышним Аллахом и делать грешным халифа времени. Поэтому это является особенной обязанностью тех судей, служителей общины и глав общин, на которых возложена обязанность принимать решения. Они должны стараться стать средством укрепления Ахмадийского халифата, основываясь на справедливости. В ином случае, внешне они будут служителями общины, но своими делами делать высохшими корни системы общины. Поэтому Всевышний Аллах назвал преуспевающими тех людей, которые искренне и только ради Всевышнего Аллаха принимают богобоязненность, и они достигают успехов и становятся успешными, полностью повинуясь системе общины и системе халифата. Здесь я обращаюсь к тем служителям и судьям, на которых возложено принимать решения. Не совершайте таких дел, которые отдаляют вас от справедливости и которые являются отступлением от богобоязненности. Старайтесь правильно выполнять обязанности представителя халифа времени. Если вы не будете делать этого, то наступит такое время, когда вы будете уличены в этом, и в мире с вами произойдет то, что произойдет. Но в дополнение к этому вы можете подпасть под наказание Всевышнего Аллаха. Поэтому это положение должно вызывать у служителей общины чувство страха. Нужно не просто формально быть служителем общины, потому что это является очень большой обязанностью. Всевышний Аллах говорит, что если есть притязание на веру во Всевышнего Аллаха и Его посланника, саллаллаху алейхи ва саллям, есть притязание на веру в обетованного Мессию, алейхиссалам. Если есть притязание на то, что будет отдаваться предпочтение религии перед миром, то выполняйте каждое повеление Всевышнего Аллаха и Его посланника, саллаллаху алейхи ва саллям. Выполняйте то, что вам сказано имамом времени. Выполняйте те наставления, которые вам даются халифом времени. Без этого все ваши клятвы и громкие притязания о том, что мы сделаем это и мы сделаем то-то, не имеют никакого значения. Всевышний Аллах знает состояние сердец. В Его знании и то, что вы говорите, и то, что вы делаете. На каждом собрании мы даем обещание, что будем соблюдать каждое маруф решение халифа времени, основанное на повелении Аллаха. Но если есть такие люди, которые не выполняют даже самые мелкие вещи, то как они могут соблюдать повеление священного Корана? Они не стараются обрести даже минимального уровня повиновения. Я хочу привести один пример. Здесь, на западном побережье Канады, состоялась джальса,
ежегодное собрание общины, и там произошло много такого, на что я хочу обратить ваше внимание, говорит Хузур. Я хочу рассказать о женщинах. Я обратил их внимание на то, что одежда каждой нашей женщины, живущей в западной стране, должна быть скромной. И она должна носить хиджаб, и она должна укрывать себя. Это является повелением священного Корана, и оно является важным. Священный Коран говорит, выполнять это повеление. Но спустя некоторое время я увидел, что некоторые женщины не уделяют этому должного внимания. Некоторые женщины, которым женская организация общины дала подобающую одежду, после моего выступления оставили ее в мечети, и потом те, кто наводил порядок в мечети, собирали их. Несомненно, ислам повелел соблюдать стыдливость и мужчинам, и женщинам. Но Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалям, особо обратил внимание женщин на необходимость соблюдать скромность, потому что мужчинам трудно сдерживать свои взгляды. Поэтому это повеление относится к мужчинам и женщинам. Соблюдение этого повеления ничего не стоит и не составляет никакого труда. Но есть люди, которые не соблюдают этого повеления, потому что над ними возобладали мирские дела. Всевышний Аллах говорит, что если вы будете выполнять это повеление, то вы станете преуспевающим. А если нет, то делом посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, является только донесение послания Аллаха и ясно рассказать о повелениях Всевышнего Аллаха, выполняя которые вы станете из числа наставленных, станете из числа выполняющих обязанности своего обета верности. А если вы не будете делать этого, то помните, что Всевышний Аллах все знает. Поэтому не радуйтесь только от того, что вы стали мусульманами Ахмади или родились в ахмадийской семье. Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, говорит, «Принесение мне обета верности не принесет вам никакой пользы, если он не будет сопровождаться добрыми деяниями». Далее молитва является одним из основных повелений Всевышнего Аллаха. Он сказал, что поклонение Всевышнему Аллаху является целью жизни человека. Но некоторые наши хорошие члены общины проявляют в этом лень. Есть некоторые члены общины, которые активно служат общине, они приезжают после своей работы в мечеть, чтобы служить общине, и, может быть, они с рыданиями совершают молитвы в мечети, но их жены рассказывают, что дома они не совершают молитвы. А когда нет выполнения такого важного повеления Всевышнего Аллаха, то притязание на то, что мы делаем то-то и то-то, является пустым. Сначала исправляйте свое духовное состояние, и когда вы достигнете такого состояния, когда вы будете выполнять все повеления Всевышнего Аллаха и проявлять особенное усердие для обретения благоволения Всевышнего Аллаха, тогда вы сможете называть себя верующим и соответствующим словам «мы слышали и мы повинуемся». Когда вы достигнете такого состояния, тогда вместе с верой у вас будет присутствовать стремление развиваться в ней, и когда ваше внимание будет направлено на совершение добрых дел, тогда вы станете получателями благословений блага халифа. То есть Всевышний Аллах дал обещание о получении благословений халифата, или другими словами, получать пользу из статуса халифата будут те люди, и крепость в вере обретут те люди, и Всевышний заменит страх на спокойствие тех людей, которые будут верующими, совершающими добрые дела, и поклоняющимися Всевышнему Аллаху, и ничего не приобщающими к Аллаху. И они будут благодарить Всевышнего Аллаха за то благо, которое им даровано в виде халифата. Как я уже сказал, говорит Хузур, Всевышний Аллах продолжил систему халифата в Ахмадияте. И эта система не может быть продолжена нигде больше. Мусульмане Ахмади являются теми счастливыми людьми, которым благодаря тому, что они уверовали в обетованную Мессию алейхиссалам, даруется часть из благ халифата. Так что всегда помните, что обещание Всевышнего Аллаха всегда сопровождается условиями. И когда по милости Всевышнего Аллаха выполняются эти условия,
то вам даруется укрепление веры, и состояние страха сменяется спокойствием. Члены общины несколько раз были свидетелями выборов халифа. И во время выборов нынешнего халифа не Ахмади тоже видели, как Всевышний Аллах создает спокойствие в мусульманах Ахмади. Я уже однажды говорил, что во время выборов пятого халифа обетованного Мессии состояние страха мусульман Ахмади ощущали и другие люди. И некоторые из них лелеяли надежду на то, что с общиной что-то произойдет. Но Всевышний Аллах таким блестящим образом выполнил то обещание, которое Он дал обетованному Мессии, алейхиссалам, что это вызвало удивление мира. И благодаря МТА это увидели многие другие люди. Они увидели, как страх мусульман Ахмади сменился спокойствием. Один пир, знакомый одного члена нашей общины, который не является мусульманом Ахмади, сказал: «Я не считаю, что вы правы, но увидев по телевизору то, как был выбран новый халиф общины, я верю, что свидетельство поддержки Всевышнего Аллаха с вами». То есть он как бы говорит: помощь Всевышнего Аллаха вам очевидна, но я все равно не приму вашу веру. То есть есть такие люди, которые, увидев все своими глазами, остаются на своем упрямстве. Поток гонений мусульман Ахмади в Пакистане является проявлением того, что мусульмане Ахмади развиваются, и их земля расширяется. И как мы бы ни старались покончить, с ними, мы ничего не можем сделать. Как мы ни стараемся уменьшить их количество, у нас ничего не получается. Мы не знаем, как это можно сделать. Я говорю этим людям: о враги Ахмадията, запомните, что наш Господь и наш повелитель. Тот повелитель, который является хозяином всех сил, он никогда не позволит вам преуспеть, и развитие ислама в настоящее время связано с Хазратом обетованным Мессией алейхиссалам. И нести духовное знамя святого пророка, саллаллаху алейхиссалам, в настоящее время является делом слуг обетованного Мессии алейхиссалам. То есть это является делом тех людей, которые убеждены в халифате на стезе пророчества, связанные с Ахмадийским халифатом и составляющие единую цепь общины, и крепко держащиеся за верфь Аллаха. Поэтому никакие ваши старания, никакие ваши смуты, никакие ваши нападки и помощь вам каких-либо властных структур не может помешать достижению Ахмадийским халифатом его целей и не может прекратить развитие Ахмадийской общины. Как я сказал, говорит Хузур, члены общины должны помнить о том, что установление на богобоязненности, выстаивание молитв, увеличение в финансовых пожертвованиях сделает их получателями благословения Ахмадийского халифата. Но для этого обязанностью каждого человека является то, что всеми своими силами он старался стать получателем большой части милосердия Всевышнего Аллаха. Теперь, говорит Хузур, я прочитаю некоторые изречения обетованного Мессии алейхиссалам из книги Аль-Васият. Я прочитаю их для тех людей, в которых продолжится система Ахмадийского халифата, и для тех, кто получает его благословение, и кто связан с общиной, является обретающим благоволение Всевышнего Аллаха. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам изрекает: должно быть так, чтобы вы тоже с сочувствием к людям, очистив свои души, обрели какую-то часть от Святого Духа, потому что без Святого Духа вы не можете обрести истинную богобоязненность, и оставив все свои страсти, выберите тот тернистый и узкий путь, уже которого нет. Не склоняйтесь к мирским наслаждениям, потому что они отдаляют от Бога, и принимайте ради Бога горькую жизнь. Та боль, которой доволен Бог, лучше того наслаждения, которым Он недоволен. То поражение, которым доволен Бог, лучше той победы, которая становится причиной Божьего гнева. Оставьте ту любовь, которая
приближает вас к Божьему гневу. Если вы с чистым сердцем идете к Нему, то Он поможет вам на каждом пути, и ни один враг не сможет причинить вам никакого вреда. Вы не сможете обрести благоволение Всевышнего Бога, пока вы не оставите все свои желания, все свои наслаждения, свою честь, свое имущество и свою душу, и не вытерпите ту горечь, которая покажется вам подобной смерти. Но если вы вытерпите эту горечь, то Всевышний Бог примет вас в свое лоно, словно любимого дитя, и вы станете наследниками тех праведников, правдивых людей, которые прошли земной путь до вас. И для вас откроются двери всех милостей. Но таких людей мало. Бог, обращаясь ко мне, сообщил, что таква — это такое дерево, которое нужно сажать в своем сердце. Та же самая вода, посредством которой взращивается богобоязненность, поет и весь сад. Богобоязненность — это тот корень, отсутствие которого делает четным все остальное. Если же он сохраняется, сохраняется и все остальное. Какая польза человеку от того, что его язык провозглашает, что он желает обрести Бога, но он не следует по пути истины? Внемлите, я говорю вам истину. Тот человек, который примешивает к вере мирское, погибший. И гиена очень близка к той душе. Не все стремления, которые ради Бога, а часть из них ради Бога и часть ради мира. Так что если в ваши стремления примешана даже малейшая частица мирского, то все ваши поклонения тщетны. Затем он сказал: но если нафс в вас поистине умрет, то вы пребудете с Богом, и Бог пребудет с вами, и благословенным будет тот дом, в котором вы живете, и на стены вашего дома будут нисходить Божьи милости, и благословен будет тот город, в котором живет такой человек. Если ваша жизнь и ваша смерть, и каждое ваше движение, и ваша мягкость, и ваш гнев будут только ради Бога, и в периоды горечи и бед вы не станете испытывать Бога и не разорвете с Ним связь, но будете двигаться все дальше и дальше по пути, ведущим к Нему, тогда истинно говорю вам, вы станете особенным народом Бога. Вы тоже люди, как и я, человек, и тот же самый Бог, который является моим Богом, является и вашим Богом. Так что не дайте четно пропасть задаткам святости в вас. Если вы полностью склонитесь к Богу, то знайте, что в соответствии с волей Бога вы станете богоизбранным народом. Поселите в своих сердцах величие Бога и свидетельствуйте о Его единстве не только языком, но и действиями. И тогда Бог окажет вам тоже свою благожелательность и благосклонность. Сторонитесь ненависти и относитесь к людям с истинным сочувствием. Примите каждый путь добра, ибо неизвестно, какой из вас будет принят Богом. Для вас есть благая весть о том, что поле обретения Божьей милости свободно. Каждый народ испытывает любовь к миру, а на то, что радует Бога мир, не обращает внимания. Людям, стремящимся войти в эту дверь, есть возможность проявить свои таланты и получить от Бога особые награды. Не думайте, что Всевышний Аллах оставит без внимания ваши усилия. Вы являетесь семенем, которое посажено в землю десницей Всевышнего Бога. И Бог говорит, что это семя будет развиваться и превратиться в большое и могучее ветвистое дерево. Благословен тот, кто верит в слова Всевышнего Аллаха и не боится будущих испытаний, потому что испытания необходимы для того, чтобы Всевышний Бог испытал притязания вашего баята, кто из вас правдив и кто лжец. Затем он сказал, Бог, обратившись ко мне, сказал, чтобы я сообщил своей общине, что те люди, любимы Богом, которые уверовали, и к их вере не примешано ничего мирского, и она не запачкана лицемерием и трусостью, и не лишена повиновения ни на одном из уровней. И Бог говорит, что это те люди, которые утверждены на истине. Пусть Всевышний Аллах дарует всем нам выполнить все ожидания, которые имел Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, относительно своей общины. И пусть Он дарует всем членам общины возможность установить искренние и преданные отношения с Ахмадийским халифатом, и дарует им всем возможность устанавливать высокие уровни повиновения, и дарует им возможность достичь высоких уровней в своих поклонениях, чтобы все стали получателями благословений блага Ахмадийского халифата.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر